Вот и подошла к завершению работа над фальш-камином. Остался последний штрих — покраска и декор. Красить решили в тон деревянному фартуку, используя морилку цвета лиственницы и дуб. Для выразительности мы добавили декоративные уголки по краям. Мне кажется, они придали всей конструкции дополнительный объем и фактурность. Помимо этого в дело пошли давние находки. 4 кронштейна, купленные когда-то просто про запас. Чтобы соединить их в единый ряд, мы подпилили лишние и зафиксировали на гвоздике через предварительно просверленные отверстия. И, конечно, я не забыла о цветах, ради которых, по большому счету, все и затевалось. Часть из них разместила под столешницей, добавив фитоподсветку, другие растения освещаются тоже фитолампой при помощи бра. Правда, здесь мне еще предстоит навести красоту. Ну а пока можно насладиться видом уютного уголка с камином.